Как вы оцениваете дух ваших бойцов? Те люди, которые находятся на линии фронта, у них дух очень силен И э, вот этот дух, его победить, сломать, его, его невозможно. Можно где-то что-то отодвинуть, можно сделать, применить тяжелое вооружение, потому что э, сила армии, сила народа меряется не только количеством пушек и вооружения, как они говорят, а и калибром людей. А люди... Вот, имеют как силу духа и поэтому те которые сегодня есть и вот пробыли здесь на линии фронта 100 дней больше вот мы встречались с они же не отдали ни одного метра линии фронта правильно никому значит у них дух на своем месте то есть, они... другое дело что вопросы вот, мобилизации вопросы э, внутриустройства государства и поддержки, потому что поддержка нужна. Скажите, пожалуйста, тут певна культура в есть на передовой. Ну, кольца, позывные, можете рассказать трошки? Обовязково. У меня в бригаде, вот 28 в частности, есть такие позывные, как Гагарин, Жуков, Броневой. Я хочу вам сказать, что если взять, например, Жукова, кто такой Георгий Константинович Жуков? и с чем связаны победы и сила духа этого человека. Если взять, кто такой Юрий Гагарин, тоже. Это один из выпускников планеты Земля. Это не просто человек, который в Третью мировую войну остановил Карибский кризис. Это не по шмакам стучать, понимаете? Это человек, а весь мир знал. Его именем называют. Такой улыбки второй, как у Гагарина, никого не было. Если про него, если нет про него артист, который играл там разные фильмы, в том числе 17 мгновений весны, это человек с определенными ценностями, силой духа, знаниями. И вот когда такие люди есть здесь, на линии фронта, и у них не то, что позывные, у них знания этих людей живут, понимаете? Их победить невозможно.